Каждый третий человек на планете храпит. Практически все мышцы нашего тела во время сна расслабляются. Если просвет верхних дыхательных путей сужен даже во время бодрствования, избыточной жировой тканью шеи или избыточными тканями мягкого неба, увеличенными миндалинами и так далее, то его стенки во сне могут сближаться и соприкасаться друг с другом. При вдохе и выдохе воздух с усилием проходит по суженному глоточному каналу. Стенки глотки начинают вибрировать и ударяться друг о друга, порождая храп.